Всем привет! Сегодня у нас пойдет речь о сервисных работах на Mazda 6. Начать эти работы советую с замены фильтра салона, фильтра печки, так как не требуется совершенно никакого инструмента и самая чистая область автомобиля из тех, с которыми нам сегодня придется столкнуться. Итак, открываем бардачок. Легким движением руки отщелкиваем ограничитель хода, сдавливая боковушки бардачка, вынимаем его. Снимаем шарниров, для этого больших усилий не нужно. И вот перед нами уже и фильтр. Вытаскиваем его, меняем на новый и собираем в обратном порядке. Вставляем бардачок в шарниры, сдавливая боковушки, защелкиваем его вовнутрь, ставим ограничитель хода. Вот и все, готово. Воздушный фильтр мотора. Все так же легко и просто, и без инструмента. Отщелкиваем две защелки, слегка выдвигаем вперед и поднимаем крышку. Меняем фильтр. На задней части крышки находятся 3 язычка, которые должны попасть в свои пазы. Защелкиваем замки обратно. Готово. Масло и масляный фильтр. Эта процедура в последнюю очередь, так придется слегка замораться. Что нам для этого понадобится? Ключ накидной на 8, либо трещотка с головкой на 8, плоская отвертка, шестигранник на 7, емкость для отработки, ну и естественно новый фильтр, свежее масло. Снимаем дальний правый лючок защиты моторного отсека. Как раз для этого и нужен ключ с отверткой. Спереди пластиковые клипсы, в задней части лючка болты. Теперь берем шестигранник и выкручиваем пробку. Сливаем масло, заменяем фильтр. Резиновый уплотнитель, резиновое кольцо уплотнителя старого фильтра любит приклеиваться к посадочному месту и мешает в дальнейшем установке нового. Сливаем свежее масло, заводим мотор на пару минут. После этого глушим и ждем немного, пока масло стечет в картер. Проверяем уровень, если нужно, доливаем свежего масла. Проверяем, нет ли потеков, нет ли течей каких-нибудь ни с фильтра, ни с пробки. Ставим лючок на место, готово.